Господь, мы благодарим Тебя, что Ты не скрываешь от нас самого себя и свои откровения. Благодарю Тебя, что Ты тот, который позвал нас в это путешествие и не оставляешь в одиночестве. Мы благодарим Тебя, потому что Ты хочешь разговаривать с нашим сердцем. Не с нашим разумом только, а прежде всего с духом и сердцем. И пусть каждая мысль в нашем разуме и сознании будет подчинена Тебе. Мы, как имеющие власть над душой и телом, говорим своей душе: будь сфокусирована на Боге. Находись в моменте, познавай своего Бога глубже. Будь открыта для принятия божественных откровений, направлений, координации и влияния. Я благодарю Тебя, Господь, что Слово Твое, оно послано на землю и еще не забрано. И это тоже великое для нас благо, что мы имеем Слово Твое на планете Земля. Мы не знаем, как долго оно еще здесь будет, но оно сейчас с нами. И потому благодарю Тебя за то, что Ты даешь в него вникать. И в себя, и в учение. И заниматься этим постоянно. Я благословляю Твой народ постоянством, чтобы вникать в то слово, которое дано с небес для преображения нас изнутри. И поэтому я благодарю Тебя за это время, которое мы имеем, за эту благодать, которую Ты нам даешь, за все посевы, которые Ты даешь нам делать. Я благодарю Тебя, что это посевы в благодатную почву. И урожаи нам приходят от Господа, потому что Ты сказал, плоды им будут от Меня. Будь благословен в этом, Господь, что все, что Ты даешь, оно в нашей жизни не остановится. Оно течет рекой, и оно приходит полным объемом, оно приходит полным результатом, и оно поселяется в наши сердца и души, и оно производит эту глубокую и глубинную работу внутри нас. Тщетным Твое Слово к Тебе никогда не возвращалось и не вернется. Поэтому я благодарю Тебя, Господи, за Твое семя, за семя жизни. Я благодарю Тебя за семя нетленное. Я благодарю Тебя за семя мудрости. Я благодарю Тебя за Новый Завет с человечеством, который Ты заключил через Голгофу. Слава Тебе за это. И потому мы можем брать Твое Слово и говорить: это моя Библия. Я есть то, что в ней сказано, я есть. Я имею то, что в ней сказано, я имею. Я могу то, что в ней сказано, я могу. И теперь я смело заявляю: мое сознание готово, мое сердце открыто принять непорочное, неизменное, вечно живое семя Слова Божьего. Это изменит мою жизнь навсегда, навсегда, навсегда. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Садимся в Божьем присутствии, друзья. Спасибо всем прославителям. В связи с тем, что у нас были некоторые сезоны праздничных или там специальных тематических встреч, но все равно мы оставались в зоне Ладикийской церкви. И прикасались к этому тексту Писания и продолжаем это делать. И вы знаете, то, что сегодня я хочу с вами сделать и к чему прикоснуться, какой акцент поставить на каких словах, это уже видно в названии. Стук в дверь или чья ты собственность? Прочитаем опять послание к Ладикийской церкви и остановимся уже на этом последнем стихе, предпоследнем. «И ангелу Ладикийской церкви напиши: так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божьего». Так говорит Аминь, который скажет последнее слово во всем человечестве, во всех событиях, во всех процессах. Так говорит Аминь. То есть тот, который сказал, и никто отменить не может. И вот этот Аминь, он хочет задать сегодня вопрос, потому что в последний момент это будет очень ярко видно, чья ты собственность.
кому ты принадлежишь и где твое сердце сегодня. Знаю твои дела. Ты не холоден, не горяч. Если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател, ни в чем не имея нужды, а не знаешь, что ты несчастен, жалок, нищ, слеп и наг. Советую тебе купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной. И вы знаете, у меня встал вопрос: Господь, а чья церковь сегодня на земле? Ведь это же обращение к церкви. Когда мы идем к себе домой, мы стучим в дверь. У нас есть ключ, мы открываем, мы заходим. Внутри жилища у нас нет, может быть, запоров, но мы легко открываем любую дверь. Мы там живем. И если мы понимаем, что церковь – это место Его творения, Его ответственности, Его мечты, потому что Он говорил, я создам церковь, и врата ада не одолеют эту церковь. И получается, что к концу дней Он вне церкви, и Он стучит, чтобы Его пустили. Это такой странный для меня вопрос, кому же сегодня принадлежит церковь? Если тому, кто является ее главой, надо туда стучать. И здесь индивидуальный выбор каждого из нас, до какой степени я пропущу его внутрь себя или оставлю за дверью. И поэтому я сегодня хотела вместе с вами посмотреть, в чьи судьбы, как Бог стучал, какие у него были уже результаты от того, что он в чью-то судьбу был пущен. Поэтому то, что есть дверь, это говорит о том, что это мой выбор, открыть или закрыть, пропустить или не пропустить. И, наверное, если бы сейчас задать вопрос каждому христианину, не только в этом зале, а вообще по разным местам, находящихся, кто себя считает принадлежностью ко Христу, задать вопрос: если бы ты знал, что Христос стучит, ты бы открыл? Я не думаю, что кто-то бы сказал нет. Но по факту почему-то не происходит так. Значит, либо мы его не узнаем, что это он, либо мы считаем для себя нормальным не открывать, потому что не хочу, неудобно, не время. Либо постучи в другую дверь. Там вот еще сосед у меня есть. Там еще есть лидер служения. Вот туда постучи. То есть здесь вопрос нашего внутреннего состояния и реакций на этот стук. И вы знаете, когда мы смотрим, каким образом стучал Господь, то я хочу несколько буквально по касательной пройти ситуаций, а потом на чем-то мы побольше остановимся. Пока Ной строил ковчег, как вы думаете, Бог стучал к человечеству? Чем Он стучал? Молотком Ноя. Каждый день верность Ноя, его стук разносился по тому месту. И Бог стучал. И задавались вопросом, зачем строить корабль на суше. И вообще понятие корабля, может быть, не особенно было знакомо в том сезоне. Но как бы там ни было, они наблюдали за каким-то странным строением. Но Ной, скорее всего, не просто строил, а он еще что-то и говорил. Потому что он-то строил не просто так, что ему захотелось шалашик построить, что ему захотелось какое-то необычное сооружение построить и сделать музей. А он строил, потому что Бог ему сказал, потребуется спасение для тех, кто туда войдет. И вы знаете, мы сегодня строим пред Богом определенный тоже ковчег. Своим образом жизни, своим хождением, своими отношениями с Богом мы всегда строим. Потому что не просто так апостол Павел говорит, каждый смотри, как строит. Эта ответственность у каждого есть. Мы строим каждый день. Но этот стук молотка, образа жизни, отношений, наш тон, наши слова, наше отношение к каким-то ситуациям, оно сегодня как труба, как стук,
который может разбудить людей, либо мы сами идем и смотрим, кто как другой строит, чтобы нам где-то чего-то не пропустить на своем горизонтальном уровне. И поэтому, друзья, так важно понимать, что если ты слышишь Бога и двигаешься в Его направлении, то вокруг тебя этот стук начинает раздаваться. Люди начинают понимать, что Господь что-то в твоей жизни делает, и надо бы понаблюдать за тем или за другим человеком. Это действительно так, потому что нельзя пропускать Бога в судьбах тех людей, как Ной, как Авраам, как Даниил, как те, которые были до нас, потому что они есть и среди нас. Господь не обнищал за годы. У Него есть точно люди, с которыми Он что-то делает, строит и стучит сегодня в сознание и сердца людей. Как вы думаете, когда Бог настойчив в том, чтобы стучать, есть ли у Него причина, чтобы быть настойчивым и стучать? И если говорить о нашей возможности, то нам Господь сказал очень такую открытую для нас тему. Да? Стучащий каждому стучащему отворят, и просящий получает, и ищущий находит. Соответственно, если мы начинаем стучать, то мы обетование Божье берем и говорим: Господи, Ты пообещал, что всякому стучащему Ты откроешь. А когда Он стучит, мы скажем: а я не обещал, что я тебе буду открывать на каждый твой стук. Так вот, друзья, давайте мы вспомним, мы все-таки обещали. Мы обещали чистую совесть. Мы обещали заветные отношения. Мы обещали что-то в своей жизни. И когда Господь начинает нас увлекать из зоны комфорта, тогда не хочется слышать этот стук. Тогда хочется как-то отвернуться. Я думаю, что у Ноя все было в порядке с его местом жилья. Раз он умел строить, то значит у него что-то было и до ковчега. И он мог спокойно жить и сказать: Господи, ну зачем мне это? Все живут, посмотри, даже никто не хочет слышать добрую весть. Зачем мне чего-то строить? А Господь ему дал задание. И Ной, я думаю, не задавался такими вопросами. Он просто стал сразу строить. Вы знаете, интересно, были ли ограничения в сроках, когда Бог сказал: вот столько лет ты будешь строить, и надо тебе успеть. Я думаю, немножечко иначе исходило. Ной, как построишь, так приду дождем. Вы знаете, вот так, он начальник времени, он имеет право распорядиться, как ему надо. И поэтому он нас тоже сегодня из-за церкви, многие процессы не происходят на земле, потому что он ждет нашу готовность. А как только эта готовность приходит, начинается процесс за процессом. И у нас с вами огромная, на мой взгляд, сегодня ответственность быть готовыми к тем процессам, которые предназначены для этого сезона. Итак, друзья, когда Иона был своевольным пророком, мягко говоря, и вот этот Иона, он решил: я не пойду туда, куда меня Бог посылает. Был ли Бог в этом настойчив? Был. Он хочет постучать каждому ниневитянину. И ему нужен пророк, ему нужен человек, который начнет это делать. И поэтому он его с корабля позволяет, чтобы скинули. И вы знаете, меня удивляет этот пророк, когда там все в смятении, все матросы, а он смотрит на них и говорит: да я это проблема вообще-то. А говорит: откуда ты? Я убегаю от Бога, которому я служу. И так это странно звучит. Если ты служишь, чего ж ты убегаешь? Но сегодня христиане во многом точно так же живут. Я иду делать то, что мне считается важным, а твое дело или твои задачи я немножко отложу. Я сейчас, друзья, не о служении как о деятельности, я о служении как о отношениях. Деятельность вытекает из этого. Молитва, если она не вытекает из отношений, это просьба нищего. Дай, дай, дай. Но если она вытекает из отношений, то она приходит к Отцу как благоухание приятное. Я знаю, что ты любящий Отец, поэтому я жду от тебя вот этих ответов. Я знаю, что ты не опоздаешь. То есть иногда наше сердце не с упреком идет к Отцу. И не просто с желанием что-то получить на какую-то просьбу, ответ, а получить от Него Его самого. А там, где Он сам, там и ответы, там и полнота результатов. Итак, Иона и Ниневия, которая была спасена только потому, что Бог был настойчив по отношению к своему пророку. Он стучался туда. Но если мы посмотрим, как Он еще это делал, если Иисус вошел на территорию чьего-то жилища, давайте мы вспомним, когда Он просто был в лодке. Иисус в лодке, и там буря. Его будет, Он даже спящий Иисус. Его будет, и буря прекращается.
насколько важно пропустить Иисуса внутрь своего дома, пропустить Иисуса внутрь церкви. И сегодня я не думаю, что какая-то церковь скажет, а здесь Иисусу места нет. Но я слышала такое выражение некоторых делателей, которые говорили, да у нас уже столько программ, мы уже столько все запланировали, даже если Бога не будет, программы будут работать. Вы знаете, меня такие заявления очень удивляют, мягко говоря, потому что зачем тогда что-то делать, если там нет Бога? Тогда твоя деятельность, она гроша ломаного не стоит. Поэтому все, что нам надо делать, это важно делать из Его присутствия, из Его ценностей, из Его отношений. Потому что побеждающему дам сесть со мной на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле Его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквям. Итак, итог нашего прихода к победе в ладикийский период – это сесть на престоле. И поэтому нам важно сейчас поглубже заглянуть в те места, где Бог стучал. Он стучал к Аврааму когда-то. Я думаю, что, опять же, это история о жизни Авраама, которой мы очень часто касаемся, трогаем ее. Жизнь Авраама – это человек веры, которому надо было что-то оставить. Поэтому немножко прочту из старта жизни Авраама, известный нам. «И сказал Господь Аврааму», 12 глава, «Пойди из земли твоей, от родства твоего, из дома отца твоего, и иди в землю, которую я укажу тебе». А еще в одном месте землю, которую ты не знаешь. И вот это очень такая непонятная задача. Главное оставить родство, оставить дом, оставить все, что тебе дорого, и куда-то уйти. И у нас, я думаю, что на сегодняшний день есть такие люди, даже в церкви, которые могли что-то оставить и приехать, потому что Бог сказал. Но, в принципе, это нечастое явление. Чтобы люди все, что им дорого, оставили и пошли куда-то в неизвестный край, совершенно незнакомое место. И тогда, когда такой непростой сезон, и однако Господь ему говорит, я укажу тебе. Не сделал уже сейчас полную карту и навигацию, и сказал, вот, Авраам, куда ты пойдешь, вот что ты пройдешь, вот какие у тебя будут трудности. Нет, я себе еще укажу землю, ты, главное, выйди. Это вообще удивительно. Я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся тебе все племена земные». Вот как стучит Бог. Он говорит какое-то слово, которое в логику не вмещается. Он говорит, и тебе важно понять, что ты такое придумать сам не мог. Потому что Господь говорит вещи и задачи, которые выше нашего комфорта, выше нашей опытности и выше каких-то наших ожиданий. И поэтому Его задачи, они всегда очень с большой перспективой. И причем Он говорит ему о земле. «И пошел Авраам, и сказал ему Господь». И пошел Авраам, как сказал ему Господь. И с ним пошел Лот. Авраам был 75 лет, когда вышел из Харана. И взял Авраам с собой Сару, жену свою, Лота, сына брата своего, все имение, которое он приобрели, и всех людей, которых они имели в Харане. И вышли, чтобы идти в землю ханаанскую, и пришли в землю ханаанскую. И прошел Авраам по земле сей, по длине ее, до места Сихема, до Дубравы Море. В этой земле тогда жили хананеи. И явился Господь Аврааму и сказал ему, потомству твоему отдам я землю сию. Вот еще интересный момент. Вас сильно обрадует то, что будут пользоваться не ты сам, а твои потомки только. Ты будешь ходить как чужестранец, а вот они уже будут здесь как граждане. Наверное, нам тоже хотелось бы иметь причастность к тому, что Бог дает. Но в данном случае для Авраама Бог знал, что его сердце, оно способно видеть сквозь века, ценности увидеть через века. И я думаю, что на сегодняшний день люди, которые сеют что-то в свое потомство, они далеко не понимают до конца, какими плодами будут пользоваться. Я уже как-то вам рассказывала, когда пришла ко мне родственница или даже внучка Егоды. Это тот, который подписывал указы о расстреле вот в этой тройке, да? И когда она пришла с печальными глазами и просила, я еще не знала, кто она просто просила помощи и говорила, что у нее все рушится в семье, с сыном и так далее. Она перечисляла те проблемы, которые пришли в ее дом. И когда я стала задавать вопросы, и вопросами пришла как раз туда, откуда она родом,
то она сначала не хотела говорить, а потом говорит: я вам скажу. Вот мой род. Я из этого корня, который убивал людей. Вот, друзья, что такое сеять в поколение. Сеять в поколение. Мы можем уже сейчас это делать и говорить: Господи, я хочу, чтобы мой род обладал землей обетования. Я желаю уже сейчас это посеять. Авраам это увидел. И потому стук, который раздается в нашей жизни, стук, который раздается у двери твоего собственного сердца, это возможность услышать что-то, что разум твой не совсем вмещает. Но отреагировать на это и сказать: Господь, а я хочу, подобно Аврааму, выйти, чтобы в благословение быть народом, не только своему поколению, а народом быть в благословение. И Авраам смог это сделать. И вы знаете, когда он двинулся, то создал там жертвенник Господу и призвал имя Господа. И поднялся Авраам и продолжал идти к югу. И был голод в той земле. Странно. Если уж Бог послал туда Авраама, почему голод-то? И нам кажется, если Бог послал, у нас не будет никаких вопросов, никаких проблем. Будут, друзья, потому что в этот момент нам надо как раз искать Бога. Искать Его процессов внутри нас, ради которых я оказался там или там. И когда мы начинаем эти вещи осознавать, то мы понимаем, что происходит с человеком, куда заходит сам Господь в дом. И поэтому еще одна параллельная история – это уже Новый Завет, когда Иисус идет по Ерихону, вошел в Ерихон и проходил через него, это Луки 19 глава, и вот некто именем Закхей, начальник мытарей, человек богатый. Друзья мои, когда мы видим такого начальника, человека, имеющего власть, облаченного во власть, имеющего богатство, мы могли бы сказать, там кто-то некто. Мы как-то по-другому говорим, правда? Там есть такой человек, он так значим, он так важен, или еще что-то. То есть мы понимаем, что есть разные люди, занимают разные позиции, но мы не пренебрегаем такими людьми, мы говорим, это там некто. А вот почему-то Иисус так захотел сказать: Закхей, некто. Человек богатый и начальник мытарей. Но пока он не встретился со Христом, это некто. Или сказать никто. Чуть-чуть по-другому скажем, да? То есть особого значения в глазах Божьих такая фигура не будет иметь, если не произойдет преображение. И он искал видеть Иисуса. Еще пока не знал, но искал видеть, кто он, но не мог за народом, потому что он был мал ростом. И, забежав вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. И Иисус, когда пришел на это место, взглянув, увидел его и сказал ему. Вы знаете, для самого Закхея, когда в глазах людей он не был некто, его хорошо знали. Он начальник, он богат, его люди знают, а ему залезть на дерево в таком статусе, это значит перешагнуть через логику, которая есть в сознании людей. Потому что вы знаете, что закрывает эту дверь? Закрывают традиции, закрывает религиозность восприятия ситуации. Бог так не действует, Бог так не может работать или еще что-то. И люди начинают своими доводами перекрывать ему каналы. А вот этот Закхей решил пренебречь сейчас вот этим общественным мнением и просто залез на дерево, как мальчишка. И главное, что Иисус еще на это внимание обратил. Он-то не рассчитывал, что Иисус будет с ним говорить, с деревом. Он думал, пройдет мимо, я хоть на него посмотрю. А он остановился, еще и на него взглянул, увидел его и сказал ему: Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме. Я очень желаю, друзья, чтобы сегодня Иисус сказал каждому из нас: мне надобно быть у тебя в доме, открой мне дверь. Открой мне дверь так, чтобы я туда пришел, и тогда буря умолкнет, ветер перестанет, тогда болезнь остановится, тогда все, что тебя сейчас волнует, я буду с тобой это решать, потому что я не просто сяду поесть от твоего стола, а я буду вечерять с тобой, я проведу время с тобой, я буду общаться с тобой, я покажу на причины, которые привели туда тебя, где ты оказался, я все тебе объясню, но дверь открой. Вот кто услышит и отворит. Там два глагола. Услышит и отворит. Это два действия. Не просто услышать и отвернуться, а услышать и отворить. Кстати сказать, почти похожие глаголы. Отвернуться и отворить. По слову сочетание почти похожи. По факту разные.
Он поспешно сошел, принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же, став, сказал: Господи, Господи, половина имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам вчетверо. Иисус сказал ему: ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама. Вы знаете, друзья, в чем суть? Когда заходит Иисус, Он сразу вскрывает те вещи, которые человек пытался прятать. Вот Закхей точно знал, в чем ему надо измениться. Но он не собирался это делать, пока не пришел Иисус. А Иисус пришел, даже слова еще ему не сказал по этому поводу. Он говорит: кого обидел, вчетверо воздам. Вот все, что я сейчас собрал, я это буду раздавать, отдам нищим. Имение, половину имения моего я отдам нищим. Вы знаете, интересная разница, тенденция. Иаков там, когда встретился с Богом, там на лестнице Иакова, он сказал: все, что ты мне дашь, 10-ю часть тебе дам. А Закхей вдруг говорит: половина. Продвижение, да? Щедрость усилилась у того, который когда-то жил ради этого, ради этих ценностей, этого мира. Он жил ради этого. И потому, друзья мои, когда он это мог сказать, то Иисус сказал: ныне пришло спасение дому сему. Откуда это видно? Потому что Иисус зашел. Потому что Закхей отреагировал на Иисуса. Закхей отреагировал на силу света. Закхей отреагировал на царство, которое пришло на территорию его дома. То есть, если в твоей жизни таких перемен нет, значит, зови Иисуса, скажи: Иисус, они были когда-то, эти перемены, но, наверное, я дверь закрыл. Может быть, что-то изменилось. Почему у меня сейчас потух огонь? Почему в моих глазах нет вот этого фокуса, на который надо идти и не останавливаться, забывая заднее, простираться вперед? Если ты чувствуешь, что этого нет, позови Иисуса. Итак, Малахия. Почему чья-то собственность? Потому что мы сегодня с вами прикасаемся еще к одной теме параллельно, и она у нас продолжится, вероятнее всего, в следующий раз. Но здесь Малахия 3 глава, как завершение Ветхого Завета, как стыковка с Новым Заветом. Вы говорите: тщетно служение Богу. И что польза, что мы соблюдаем постановление Его и ходили в печальной одежде пред лицом Господа Саваофа. И ныне мы считаем надменных счастливыми. Лучше устраивают себя делающие беззаконие, и хотя искушают Бога, но остаются целы. Но боящиеся Бога говорят друг другу: внимает Господь и слышит это. Пред лицом Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. И они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моей. Слышите, да? Вот в чем суть вот в этих днях, в которых мы сейчас живем. Собственностью моей в тот день, который я соделаю, и буду миловать их, как милует человек сына своего, служащего ему. И тогда снова увидите различие между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим Ему. Мы часто цитируем этот текст и говорим: Господь, пришло время, чтобы Ты положил разницу между служащими и неслужащими. Но тут есть еще праведники и нечестивые, и тут еще есть собственность Божья. Вот если ты и я собственность Божья, то разница будет положена. Вы знаете, когда дьявол начинает претендовать на тебя, а ты уже чья-то собственность, то ему достанется. Тебе не надо будет самому сражаться, потому что ты уже чья-то собственность в плане божественной власти. И когда мы себя осознанно отдаем на Божью собственность, тогда ему не надо стоять у двери сердца. Он приходит и делает то, что он считает нужным. А до тех пор, пока мы себя считаем своей собственностью, то, как правило, так не бывает. Человек не остается своеволием без влияния нечистого мира. Вот такого не бывает. Не остается с бунтом и без влияния нечистого мира, потому что эта природа уже пришла оттуда, и поэтому он закидывает свои крючки, и поэтому Господь говорит: отдай мне, сын мой, сердце твое, волю твою подчини. Не моя воля, но твоя да будет, как молился Иисус. Либо Отче наш, да, там да будет воля твоя на земле, как на небе. Воля твоя, потому что я себя подчинил под твою волю. Я желаю, друзья, чтобы мы задали себе вопрос: чья же собственность? Когда мы начинаем день, я с кем советуюсь? С моей плотью сейчас? Я советуюсь с обстоятельствами? Я советуюсь с тем, что мне предлагают сегодня СМИ или интернетное пространство? Либо я советуюсь с Богом внутри меня? Чья я собственность? И если я понимаю, что я советуюсь с Богом, то тогда стук в дверь в моей жизни раздаваться не будет. Он уже со мной. Он уже внутри меня. Он приходит туда, когда хочет.
Он делает то, что Он хочет. Он производит во мне желание, а мне важно услышать и сделать. Не просто услышать, а пойти туда, куда Он меня посылает. Чтобы вот это различие стало очевидным. И вы знаете, то, что говорит Павел, «Ибо вы куплены дорогою ценой, посему прославляйте Бога в телах ваших, в душах ваших, которые суть...» Чьи? Божьи. Напомни своей душе, вообще-то ты Божья. Напомни своему телу, кто тело, кем является, куда оно уже принадлежит и направлено. Ты Божья, и душа, и дух, и тело. Ибо вы куплены дорогою ценой. А еще одно слово тоже у Коринфянам. Вы куплены дорогой ценой. Не делайтесь рабами человеков. Потому что сегодня это навязывается, сегодня это предлагается, сегодня это усиленно предлагается, чтобы стать рабами человеков. Я Божья собственность. Произноси это в течение этой недели. Говори, чья ты собственность. Заявляй в духовный мир. Я Божья собственность. И ко мне не прикоснется ни человеческое насилие, ни человеческая воля, ни человеческие предложения. Я Божья собственность. Евангелие Матфея. Никто не может служить двум господам, потому что здесь идет речь о служении. Да? Служение, мы с вами поговорим о глубине понятия служения уже в следующий раз, потому что служение в восприятии просто деятельности, я не это имею в виду. Деятельность как результат, как следствие, да, но не как первопричина. Поэтому служение в данном случае, я хочу, чтобы мы увидели, никто не может служить двум господам, о чем говорит Иисус в Нагорной проповеди. Ибо или одного будет ненавидеть, а другого любить. Или одному станет усердствовать, а о другом не радеть. Вы знаете, невозможно 50 на 50. Кто-то думает, я в течение недели делаю то, что я делаю, а в воскресный день достаточно воскресного дня или одного дня в неделю уделить Господу. Но идет речь об образе жизни, о ценностях, об образе отношений. Не можете служить Богу и мамоне. Вот она четкая разница. Богу и мамоне. А теперь посмотрите, как это актуально для сегодняшних дней и для грядущих, ближайших дней. Посему говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть, что пить, и не для тела вашего, во что одеться. Душа не больше ли пищи, и тело одежды. Нам это место не вмещается. Часто в практике жизни. Как не заботиться? Господи, мне что, будут пауки ткать что-то, что ли? Откуда же мне брать одежду? Откуда мне брать еду? Но вы знаете, Господь говорит, вы просто отдайте мне сейчас приоритеты, ценности. Я позабочусь. Не потому, что ты не будешь ничего делать, а дай сейчас своему сердцу успокоиться во мне. Я твой господин, и ты мне принадлежишь, ты моя собственность. Разве военачальники о своих подчиненных не заботятся, чтобы у них была пища, чтобы у них была одежда? У военных людей. Им выдают форму. Господь говорит, я позабочусь о тебе. И вот в это время это важно услышать. Кому ты служишь? Где твоя забота? Где твои переживания? Где твои страхи? Где твое состояние сердца? И если стучит сегодня Христос в твою дверь и говорит, прими мой покой, не живи в беспокойстве. Беспокойство заняло территорию сердца, которая мне принадлежит. И поэтому дверь захлопнулась передо мной. Разберись, откажись от беспокойства и скажи, я не служу мамоне, да, я работаю, да, я тружусь, да, я творю, да, я получаю обеспечение, но я беру это не от мамоны, я беру это от того, которому я принадлежу. Моя собственность уже принадлежит тому, которому я принадлежу. Взгляните на птиц небесных, они не сеют, не жнут, не собирают житницы, и Отец ваш Небесный питает их. Вы не гораздо ли лучше их? Когда ты будешь видеть голубей, которые воркуют, которые клюют там все, что нашли, птиц, которые летают, скажи, Господь, благодарю Тебя, что я лучше, чем эта птица. Когда мы видим сегодня так много красной рябины на деревьях в этом сезоне, о чем это говорит? Мы знаем хорошие, добрые приметы, да, за все года. Значит, будет снежная зима, и Бог позаботился о птицах. И таким образом Он говорит, неужели я о тебе не позабочусь? Неужели я о тебе не позабочусь? Посмотри, ты лучше птицы или нет? Конечно, лучше. Скажи соседу, ты лучше птицы. Ты лучше птицы. Господь заботится о тебе, потому что ты лучше птицы. Да и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту хотя на 1 локоть?
И об одежде чего заботитесь? Посмотрите на полевые лилии, как они растут. Не трудятся, не придут. Но говорю вам, что и Соломон во всей славе своей не одевался так, как всякая из них. И если же траву полевую, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, кольми паче вас, маловеры. Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться, потому что всего этого ищут язычники. И потому что Отец ваш Небесный знает, что вы имеете нужду во всем этом. Ищите же прежде Царство Божьего и правды Его, и это все приложится вам. Итак, не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний сам будет заботиться о своем. Довольно для каждого дня своей заботы. Итак, друзья, заботы кругом много. Но каждый день, когда мы делаем то, что мы можем сегодня делать, и благословлять грядущий день, вы знаете, что делает Бог? Помните, когда пришел Илия к вдове? Вот там до того момента кормил его ворон. Приносил ему мясо. Не знаю, насколько мы бы хотели есть от ворона мясо, но в любом случае это тоже пища. И вот птица, которой мы лучше птиц, Бог побудил птицу послужить пророку. И был еще поток, из которого он пил. Но вот вдруг поток высох, мясо уже ворон не приносит. Господь, что-то изменилось? Он говорит, да, иди к вдове. Такой странный указ. Иди к вдове. Поешь у вдовы. Объешь вдову. И вы знаете, вот тут как раз все рамки начинают просто ломаться. Он идет к этой вдове, и вдова говорит, да есть у меня там немножко масла, есть горсть муки, но поедим с сыном и умрем. Вот ее перспектива. Вот что она видит. Но Господь желает этой вдове совсем другую будущность. И потому Он посылает туда пророка. И говорит, сделай сначала мне, а потом себе. И мука не убудет, и масло не закончится. Почему Он это говорит? Потому что Бог нам сейчас дает людей, кому мы можем послужить. Для завтрашнего дня мы служим сегодня. И когда мы служим сегодня, то мука не истощится, масло не закончится, потому что напояющий других сам будет напоен. Когда мы ценим Божье Слово, говорит, я дам тебе кого покормить, я дам тебе кому дать одежду, я дам тебе кому послужить, потому что завтрашний день не в твоей власти. Я даю тебе сегодня возможности, которые ты не пропускаешь. И вот в этом моя ценность, которую я хочу в тебе выкристаллизовывать, потому что тогда ты не мамоне служишь, тогда ты служишь мне, а я обеспечиваю твою будущность. Друзья мои, люди, которые живут в жадности, которые закрыли все свои закрома, никого не пускают и боятся, что затопчет им газон или еще что-то, дома натопчет, то они с этим домом останутся в очень трудных обстоятельствах грядущих дней. Но Господь говорит, не заботься, а ищи моего царства. Ищи того стука, который я сейчас в тебе произвожу. А если я уже живу в твоем сердце, то я что-то произведу внутри тебя. И ты будешь действовать, исходя из этих ценностей, которые я внутри тебя формирую. Если ты уже моя собственность, то ты слушай, что я тебе говорю. Ты действуй в соответствии. Но если еще нет, если я стучу, услышь, открой, пропусти. Того мужчину, о котором я недавно рассказывал, несколько свидетельств, вот этот фильм, который недавно вышел про него, он рассказывает историю своей жизни, Артур, который не имел что есть в течение нескольких дней. Так сложилось, у него не было зарплаты на тот момент, и его жена была в положении в это время, и он стыдился попросить у людей, но с Богом он разговаривал. И несколько дней были голодными. И он, придя на служение, одевался всегда прилично, не давал виду никому, что у него чего-то не так. И подходит к нему один брат и говорит, знаешь, надо вдове дрова отнести на 5-й этаж. Надо поколоть и отнести. Можешь мне помочь? Говорит, ну хорошо, помогу. А сам думает, я так истощен, ну ладно, я все равно сделаю. И когда он пошел и стал делать, он говорит, я уже несли последнюю порцию, и вдруг я, говорит, чувствую такой запах жареной картошки с мясом. У меня просто все внутри слюной стекло. Я иду и думаю, ох, сейчас мы можем поесть. Пришли, действительно, она накрывает на стол. Он говорит, я вспомнил про свою жену. И думаю, как же я буду тут есть? Она беременная дома, голодная. Я не могу есть.
Я встала и сказала: извините, я пойду. Она говорит: как? Я же накрыла, пожалуйста, вы же потрудились. Он говорит: нет, не могу, мне надо срочно идти. И сам себе сказал: если она предложит мне сейчас собрать кузовочек, я возьму. А сам есть так не смогу. Но попросить тоже не попросил. Она не предложила. И он ушел и ничего не взял. Идет домой, плачет и говорит: Господи, ну ты сказал, заботишься о нас. В чем же вопрос? И когда он пришел домой, буквально через некоторое время, звонок в дверь, и говорит: вы знаете, мы хотим вас пригласить, муж с женой пришли, мы хотим вас с женой пригласить к нам на обед. Мы пожарили курицу с картошкой. И говорит, мы пошли туда, и когда, говорит, они только это сказали, у меня, говорит, слезы как хлынули, я стою и плачу, а жена говорит: что случилось? Они тоже не понимают, что случилось. Я рассказываю: я только что пришел с того места, где меня хотели покормить картошкой с курицей. Но я не мог, потому что жена дома голодная. Тут жена заплакала. Потому что, говорит, она вдруг поняла, как я ее люблю. Как я хочу с ней разделить все. И когда, говорит, мы вернулись с этого ужина, вдруг звонок, кто-то заходит и приносит целые сумки продуктов. Говорит: Господь меня побудил это сделать. Еще один пришел гонец и сказал: Господь меня побудил, и дал пачку денег. Я, говорит, смотрел на это и говорю: Господи, какой ты удивительный. Но знаете, мы проходим какие-то обстоятельства. Голод был в той земле, куда Бог Авраама послал. Мы будем проходить какие-то трудности, но вопрос верности – это наш выбор. Кому я поклоняюсь, Мамоне или Богу? Чья я собственность? Я собственность обстоятельств, я собственность этого сезона. Он говорит: ищите прежде Царство Божьего, ищите того, к чему все остальное прикладывается. Вот когда вы это ищете, да, будет разный сезон твоей жизни, но продолжай искать Божье Царство и Его ценности. Остальное все приложится. Друзья, да поможет нам Господь сейчас в это время не переживать о дне завтрашнем, но сегодняшний не пропускать. Если Бог пошлет тебе вдову, окажи ей помощь. Если пошлет тебе какую-то ситуацию, проявись там. Но знай, что это посев для грядущих дней. И когда наступят непростые времена, скажи: Господь, Ты позволял мне кормить голодных, Ты позволял мне поить жаждущих, Ты позволял мне одевать раздетых, а сейчас меня и мой дом не оставь. Не оставь моих родных. Это действительно так. Потому что служить Богу – это не зарабатывать, а это быть в отношениях. И в этих отношениях Небесный Отец для нас уже все предусмотрел. Поэтому живите в доверии и в спокойствии в это беспокойное время. Но не потеряйте ни одну возможность, которую Бог вам дает сегодня осуществлять. Давайте поднимемся. Небесный Отец, я благодарю Тебя, что у нас есть такая перспектива. Молиться к Тебе и получать от Тебя возможности быть Твоей собственностью. Я благословляю каждого человека в течение этой недели говорить: чья я собственность. Говорить в твои уши, говорить в духовный мир, говорить в обстоятельства, а я собственность неба. А я принадлежу Царству Божьему. А я стук в свое сердце не пропущу. И если надо распахнуть свои двери, я их распахну. Но если там что-то мешало мне принять Тебя, Иисус, в виде своеволия, в виде бунта, в виде своих доводов, во имя Иисуса Христа убери эти перегородки. Убери эти камни с дороги. Я благодарю Тебя, Дух Святой, потому что в нас Твоя жизнь. В нас Твоя победа. В нас Твой результат. Когда Ты трудишься с нами и в нас, тогда это нельзя не заметить. Сначала мы замечаем сами, но потом это видят люди. Видит духовный мир. И я благодарю Тебя, Господи, что мы сегодня хотим быть служащими Тебе, не Мамоне, а Тебе. И эта Нагорная проповедь, она так актуальна сейчас, когда весь мир заботится, а Ты говоришь: не заботьтесь, доверьтесь мне. Я буду полагать в ваше сердце мечты, желания, и вы двигаетесь в соответствии с этими желаниями не из страха, не из каких-то дьявольских предложений, а из моих мечтаний внутри вас. А я позабочусь. Господь, Ты сказал: кто мне служит, мне да последует.
И я благословляю Твой народ искать то царство, в котором все есть. Твое царство обладает всем. И я благодарна Тебе, что Ты поможешь нам разобраться и на следующем служении, как мы можем служить Тебе и чем, что Ты называешь служением. Я благословляю сейчас услышать Твой стук. Если церковь перестала быть Твоей, что Ты оказался за ее пределами, Господь, избавь нас от такой участи. Мы просим, чтобы Ты зашел внутрь, и мы открываем Тебе двери и говорим: войди. Войди как царь, войди как господин всего, войди как тот, который уже нас приобрел дорогой ценою. Я благодарю Тебя за то, что мы Твой народ. Мы люди, взятые Тобой в удел. Мы те люди, которых Ты назвал своим высоким именем. Слава Тебе за это. Я благодарю Тебя, что Ты в нас понуждался. И если мы когда-то в чем-то имели нужду, только для того, чтобы Ты, проверяя нас, нашел, что наше сердце не принадлежит этому миру, наше сердце не принадлежит этим страхам, наше сердце не принадлежит мамоне, а наше сердце принадлежит Господу. И я Твоя собственность, Отец. Со всем, что у меня есть, со всеми, кто у меня есть, мы Твоя собственность. Это так сладостно осознавать, когда Ты сказала: я в тот день покажу разницу. Над теми, кто стал моей собственностью, я покажу разницу. Над теми, кто мне служит, я покажу разницу. Над теми, кто оделся в мою праведность, я покажу разницу. Господь, я благодарю Тебя, что эта разница, она видна уже сейчас в духовном мире, а в физическом она тоже проявится вскоре. Возлюбленный Господь, дай нам не пропустить ни одного стука, если вдруг закрылась дверь. Дай нам не пропустить Твоего зова, когда Ты зовешь и говоришь: выйди, выйди, возлюбленная моя, невеста моя, выйди. Я хочу провести Тебя по своим полям, я хочу по своим лугам танцевать с Тобою, я хочу показать Тебе все мои возможности и ресурсы, потому что свою невесту я не оставлю без обеспечения. Но тебе надо взрослеть. Тебе надо выходить из зоны комфорта. Тебе надо быть не только в состоянии слышать мой зов, но и последовать этому зову. Возлюбленный папочка, я благодарю Тебя, потому что Ты сказал и делаешь. Ты повелел, и оно является. И поэтому мы сейчас уже благодарим Тебя за все грядущие дни. Они только идут, но жребий наш Ты держишь. И Ты сказал: если Ты моя собственность, то Ты увидишь разницу. Возлюбленный, прими мою благодарность, что мы Твои. И поэтому все процессы души своей мы подчиняем Тебе, чтобы гневливость не миновалась в народе Твоем, раздражительность не имела места в сердцах наших. Господь, я благословляю каждого человека быть аккуратным в речах, потому что мы себе не принадлежим. А Ты сказал: будет вам, что вы скажете. Поэтому благослови нас говорить то слово, которое становится плодоносным и деревом, и злаком, и цветком, и всем, что Ты хочешь еще произвести на планете Земля. Благодарю Тебя, Отец, и поклоняюсь Тебе. Поставь печать на эти слова, и запрещаю дьяволу их воровать или искажать. И пусть Твой народ узнает Тебя по голосу, узнает Тебя по сердцу своему, когда Ты входишь туда и наводишь порядок. Как Захей, чтобы сказать: кого обидел, воздам вчетверо, и свое имение раздам нищим, даже тогда, когда Ты, Господь, его об этом не просил. Его сердце откликнулось. И я благословляю сегодня не потерять время, а быть податливой глиной в Твоих руках, быть послушными Твоему голосу, Твоей собственностью. Во имя Иисуса Христа. Аминь.